Исмаил Тасимов – крупнейший рудоискатель, рудопромышленник. Исмаил Тасимов – образованный человек, государственный мыслящий в российском масштабе. Исмагил Тасимов – башкирский рудопромышленник, меценат, создатель горного училища в Санкт-Петербурге. Родился в 1744 году. Его малая родина Атайсал, Пермский край, деревня Кояново. Для Исмагила Тасимова, конечно же, малая его родина – это наше село Куяново, тогда оно называлось Тасименко в честь его отца. Он своими деяниями, своими открытиями прославил не только свою малую родину, но и вообще весь ганинский народ. Потому что деревня Куяново стала центром рудопромышленности в XVIII веке не только в Ганинской волости, но и вообще во всем Пермском крае. Я считаю, он многое сделал для своей малой родины. Впервые о Исмагиле Тасимове я слышал от академика Муталова, когда в Санкт-Петербурге организован был Курултай европейской части России и европейских стран. Тогда я заинтересовался, и тогда же, может быть, позже академик Ахматагай Муталов рассказал, как к нему эта мысль пришла еще в 1954 году, по-моему, он сказал, когда, говорит, я экзамен сдавал, один из профессоров ему вопрос задал: ты кто по национальности, казах или башкир? Я, говорит, сказал башкир. Ну тогда вот посвяти свою жизнь на того, чтобы увековечить имя Тасимова, который обосновал вот наш институт. Исмагил Тасимов – потомок князя Уракбея, главы башкирского рода Гайна. Это древнее северное башкирское племя, которое в XIII веке занимало огромные территории от устья реки Сива до верхнего течения реки Иргинка и верховья реки Быстрый Таныp. Вотчинное право гайнинцев на населяемые ими земли правительство подтверждало грамотами многократно. Есть информация, что владенную грамоту от царя Ивана Грозного Уракбей получает в 1557 году. Из башкирских племен в социально-экономическом, политическом, культурном образовании развитый самый высокий уровень держали гайнинские башкиры. Судите сами, они окруженные со всех сторон. Заводские крестьяне, дворцовые крестьяне, государственные крестьяне, коми, пермяки, ваголы, татары, мишари, и они сохранили свою самобытность, свою башкирскую природу. Поэтому ядро уральской промышленности, металлургии, как раз приходится на территорию северных башкирских властей. А самым северным из башкирских властей была Гайнинская волость. Отец Исмагила Тасим Маметов – первый рудопромышленник из Башкир, который не только сам мастерски освоил рудное дело, но и привлек своих односельчан к рудопромышленности. Когда местных рудодобывателей начинают притеснять чужаки, все больше и больше прибывающие в жажде прибыли, Тасим Маметов едет в Москву, попадает на прием к самому Петру и получает царскую грамоту. В 1717 году появляется царский указ, который дает Тасиму Маметову привилегию в горном деле, и рудопромышленники Каянова освобождаются от царских податей, от перевозки соли и грузов, от дополнительных налогов, которые в то время были возложены на башкир. Тасим Маметов был, по всей видимости, крупным, влиятельным человеком. В 3 верстах от своей деревни Куяново со своей компанией из 7 человек он начал добывать руду и доставлять на юговский завод. Первый год он добыл 60 тысяч пудов медной рудой. Во-первых, обратите внимание, объем 60 тысяч пудов. И во-вторых, копать надо вручную лопатами, возить надо на телегах. И он использовал наемный труд 7 своих односельчан. Следовательно, он был в состоянии нанимать, руководить. С малых лет с отцом работал и Исмагил. Братья Мухаммед Рахим,
и Шмен, и Рахман тоже пошли по стопам отца. Обладая железной хваткой, незаурядной интуицией, Исмагил больше всех преуспел в этом деле. Роль Тасимовых надо объяснить еще так. В начале XVIII века из рудопромышленников уральских башкиры составляли 9% рудопромышленников. В середине XVIII века они составляли половину. А вот в 70-х годах из 374 рудопромышленников Урала 360 были башкиры. Вот каково влияние или воздействие рудопромышленной деятельности Тасимовых в целом на регион и на башкир. К середине 1740-х годов он начинал поставлять руду на юговские, югошихинские, мотовилихинские и полевские заводы. А к 1750 годам Исмагилу и его партнерам только при юговских заводах принадлежало 234 рудника, тогда как у казны было всего лишь 76. Получается, Исмагил Тасимов был богаче, чем всероссийская императрица. Он был самым деятельным из его семьи, а также он открыл 15 медных рудников, чтобы его односельчане работали и зарабатывали деньги. Также был он очень мудрым и вообще возглавлял наше село. Но, по моему мнению, он был настырным человеком, поскольку и грамотным человеком был. Из тех материалов, которые мы изучили, у него есть письмо, коллективно они написали Александру Первому, когда хотели Строгановы их выселить из этих мест. У нас есть указ Белого царя, и подтвержденный Петром Первым, мы отсюда выселяться не будем. Но много раз нападали на их села Строгановы, хотели отобрать, сжигали эти деревни, но тем не менее они остались на этой земле. Исмагил Тасимов был образованным человеком не только среди башкир Гайнинской волости, но и среди русских рудопромышленников и заводчиков. Из сотен рудопромышленников региона только Исмагилу Тасимову и Кузьме Ломтеву выпадает честь подготовить проект наказов горнозаводских судебных законов. Горнозаводское законодательство занимало особое место в системе права Российской империи. Исмагил Тасимов и Кузьма Ломтев разработали 28 основных и 16 дополнительных наказов. Такие предложения они внесли для дальнейшего развития горнозаводской промышленности и рудопромышленности. Они в перспективе видели динамику развития этой самой важной области экономики России середины XVIII века. Об образованности Исмагила Тасимова и его лидерских качествах говорит еще одна история. Связана она с графом Иваном Чернышовым, которому царские власти передают юговские медоплавильные заводы. Пользуясь положением, он начинает грабить и отбирать рудники куяновских рудопромышленников. Защищая интересы односельчан, Тасимову приходится 13 лет вести судебные тяжбы с камергером царского двора. Граф Чернышов не отличался своим знанием горного дела, своей заботой. У него возможности и при дворе были, видимо, достаточные, поэтому заводами руководили администраторы. И вот они у гайнинских башкир увезли 500 тысяч пудов уже готовой руды насильно. Началась тяжба. В защиту гайнинских башкир выступил Исмагил Тасимов, уже авторитетный. Когда все суды на стороне графа и уже кажется, что справедливости нет, Исмагил Тасимов использует последний шанс, пишет челобитную Екатерине II. Когда к делу подключается сама императрица, 21 августа 1770 года издается ее указ в Берг-коллегию. В нем говорится, что граф Иван Чернышов должен выплатить башкирским рудопромышленникам 70 тысяч рублей.
По тем временам это была огромная сумма. Не имея таких денег, графу приходится вернуть рудники. Таким образом, Исмагил Тасимов выигрывает многолетнюю и тяжелую борьбу с царским приближенным, графом Чернышевым. Чернышев оказался должником у Тасимовых, у башкирских рудоправников. И он рассчитывался, вынужден был продать эти два юговских завода, чтобы рассчитаться с башкирами. И остальные суммы он отдавал в течение 20 последующих лет. Будучи человеком умным и проницательным, Исмагил Тасимов понимает необходимость не только привозить руду на завод, а стать самому заводчиком. В 1760 году он обращается к императору Петру III с просьбой открыть казенный завод на реке Сыре. За это обязываются строить на свои деньги завод и первые 250 тысяч пудов руды поставить бесплатно. То есть он сам завод построить не мог, он не православный, не христианин, он мусульманин, но завод открыть может, располагает финансами и предлагает построить завод, чтобы на этот завод руду доставляли только башкирские рудопромышленники. Это вот и экономическое могущество, и тонкость политика, дипломата. Не претендует ни на что, будем возить руду на казенный завод. Фактически завод будет целиком и полностью зависеть от Тасимова, потому что на его деньги построит, и его руду будут переплавлять. Но дело в том, что в те времена заводы работали на принудительном труде крестьян, и владеть которыми по закону могли только православные люди. Это значило, что непременным условием владения завода было принятие крещения. На это Исмагил пойти не мог. Ему отказывают, и идея стать заводчиком остается только его мечтой. Он как предприниматель, я считаю, что работящий человек был. Он не только руководил, но и сам работал. И как предпринимателей, наверное, давал напутствие, как работать, как настырно свое начатое дело доводить до конца. Рудопромышленная деятельность Исмагила Тасимова и его компании или его общества разорвали узкие рамки экономического и социального развития башкирского общества в XVIII веке, вывели Башкир на сферу промышленности. У Исмагила Тасимова была еще одна мечта – открыть школу для себя и потомков своих, так и для общества, сделаться сколь возможно более полезными. Пишется в докладе Сената императрицы. В 1771 году Исмагил Тасимов с товарищами подает челобитную в Сенат с просьбой на собственные деньги открыть горные училища при юговских заводах. Власти живо реагируют на просьбу, и уже через год, 21 октября 1773 года, Екатерина II подписывает указ об открытии горного училища, первого в российской истории технического вуза. Тасимов, будучи крупным рудопромышленником, видел, что башкиры не подготовлены масштабно к этой деятельности. Из башкир нет специалистов по горному делу. Это сложнейшая отрасль, требующая многих специалистов. Поэтому Исмагил Тасимов поставил задачу подготовить специалистов из башкир в горнодобывающей промышленности. И у него и проект называется «Для подготовки башкирских детей к горному делу». В 1792 году училище переводят на казенное содержание, а до этого в течение 19 лет башкирские рудопромышленники выделяют около 61 тысячи рублей на его обслуживание. Башкирцы держат свое слово, несмотря на то, что училище открывают не на Урале, как они просили, а в Санкт-Петербурге, и несмотря на то, что детям башкирских промышленников выделяют всего 3 вакантных места в этом училище. И это случилось лишь в первой половине 19 века, когда Исмагила уже не было в живых. О знаменовании столетия горного института академик Соколов пишет в стихотворной форме: «Неграмотный башкир из дымного аула себе подобно неграмотного обучить уму-разуму открыл горный институт». Но если он был бы неграмотным, он бы не мог создать такой институт и не содержал бы институт. Вот сами понимаете, вот Ломоносов тоже вот из дымного аула создал такое направление.
Горное училище, основанное Исмагилом Тасимовым, претерпело множество изменений. И сейчас это Санкт-Петербургский горный университет императрицы Екатерины II. По версии одного из наиболее авторитетных в мире рейтинговых агентств, старейшее учебное заведение входит в топ-3 лучших вузов планеты. Это историческое достижение. Ничего подобного ранее не удавалось ни одному российскому высшему учебному заведению. В нашей школе очень хорошо изучают его тему на уроках краеведения, к примеру, а также у нас в 2021 году, 19 марта, была открыта мемориальная доска, посвященная ему. Также, начиная с 2022 года, у нас проводится межрегиональный конкурс «Тасимовские чтения», на которых я выступала. В нашей школе рассказывают о Исмагиле Тасимове, что он очень выдающаяся личность, что вот из деревни, даже не из какой-то столицы, не из какого-то крупного города, а из простой деревни смог подняться на такие вершины, даже, можно сказать, высоты и войти в историю. Вот даже мы спустя 4 века, вот сейчас даже о нем говорим, вот какой он был человек, что он столько за свою жизнь сделал. Сейчас таких людей нету. Старые рудники давно закрыты. Только Медная гора хранит память 300-летней истории башкирских рудопромышленников из рода Гайна. Теперь это излюбленное место туристов, и ласточки вьют в Медной горе свои гнезда. О характере говорят его поступки, его деятельность. Если он в течение 3 месяцев жил в Петербурге и воевал с графом Чернышевым, придворным вельможей, нельзя его назвать бесхарактерным. Умел быть терпеливым, последовательным, убедительным и убеждать других. То есть его воля, его крепкий характер, его воспитание, цивилизованное воспитание, знание языка и законов позволяли добиться победы. Аналогично и открытие горного института. Это плод его характера, его воли, его последовательности, его целеустремленности. Как стать таким же крутым, как Исмагил Тасимов? Станьте лучшим в своем деле. Стремитесь к знаниям и образованию, они станут вашими надежными компаньонами на пути к успеху. Вкладывайте свою энергию и ресурсы в проекты, которые приносят пользу обществу. Занимайтесь благотворительностью. Будьте смелыми в своих мечтах и целях. Только так вы сможете достичь высот, о которых даже не могли мечтать.